установку намотки спанбонда в определенные, скажем так, размеры. Ну, в основном это как укрывной материал размерами 40 на 40. Здесь осветительная коробка с датчиком метража. Вот он, собственно говоря, сам датчик метража, который выдерживает номер, который мы задали непосредственно в шкафчике. Два ремня, двигатель, валы, как правильно говорят. Ну и сама вот система, на которой будет наматываться наш материал. То есть смысл в чем? На вал одевается материал со шпулей, например, спанбонд. Задается определенный метраж, который вам необходим здесь в ящичке. Ну и, соответственно, запускается работа. Все, пошла намотка. Он автоматически сейчас намотает сколько надо. Тысяч это 50 метров погона. Вот он 50 метров намотал, автоматически сам остановил.